Скажи про озеро Тильмана. Вообще личность Тилмана довольно интересна в Гималаях. Вот. Это такой себе авантюрист, турист, альпинист, который, наверное, исследовал ну, наверное, почти все в Гималаях. То есть это англичанин, вот, нештатный сотрудник британской разведки, весьма талантливый дипломат и, и альпинист. Вот. Но в нашем понимании он все-таки ближе э, к такому туризму, потому что, в отличие от многих, кто рвался там в, э, в то время, когда он ходил на Эверест, он вместо этого ходил какие-то походы, исследования, проходил кучу перевалов. Ну и в частности, там существует энное количество перевалов с названием Тилмана, потому что он там был первый. Вот. И непосредственно один из самых... Наверное, самый известный, самый популярный находится в Лонтане. А, на ледник Ланшисы. А вот, сам себе, наверное, такой средней сложности, какой-нибудь 2 Б по ледничку, там, разорванному вверх и вниз. Ну, наверное, ничего такого сверх особенного, но это считается изюминкой технических трекингов в, в том регионе. То есть, туда вводят такой, с огромным количеством портеров, там, гидами и все такое. Но мы уже на этом перевальчике побывали за год до того. Вот, посмотрели, осмотрелись. Вот. А внизу находится замечательное озеро. Вот поскольку озеро находится под перевалом Тилмана, оно тоже стало озером Тилмана. И вот оно интересно тем, что в нем отображаются, наверное, все окрестные горы начиная с ланшисыри и заканчивая всякими Доржелакпами. да и, в общем-то, при желании можно и гончем туда сфотографировать. Поэтому, наверное, такое очень теплое, светлое место. А еще это, наверное, самое теплое место в округе. Чуть-чуть ты спускаешься с ледника и касаешься травы. А вот, как правило, когда ты там долго в путешествии, там неделя, в районе зоны снега ты приходишь к этому озеру и чувствуешь себя вот оно, вот и это отдых. Расскажи нам, что такое геймер? Геймер это гейм. Прости. Тут э, белок из молока сделан из молочной сыворотки. Вот. витамины Б очень много. Я сахара сюда еще добавил, чтобы вкуснее было. И клубничка. Даже кусочки клубничек плавают. Скажи, а без клубнички оно работает? Без клубнички работает, но с клубничкой вкуснее.